Ой, как красиво. Куда, блядь, пиздец. Пипец. Чё случилось? Лягушки. Наверное, я с тех пор не люблю лягушки. Что, Петь, прервемся после новостей спорта, мы продолжим. Присылайте свои смешные случаи во сне. Снилось, как я был судьей, обвиняемый был кот, который поджег дом с козлами. Его вели, а он кричал: «Пустите, щуки!» Вот хороший приятель. Маяк. Оба! Ух. Стоит, да, и это какая-то вообще прорва для города. А тут, товарищ полковник, 30 миллиардов рублей. Молодец какой. Начальник, значит, ничего не... Так. Ой, жесть. Это всегда так. Мы всегда тепло. Твою, бога мать твою, блядь, а. С днем рождения, счастья, здоровья, всего самого хорошего. Молодцы, креативненько. Креативненько. Сказали подарки, что они меня... Куда нам? Стой, блядь! Стой, на! Пиздец. Можно нижний сжать. У тебя сейчас верхний зажал по максимуму. Бах! Ставит со второго ряда. Ну пиздец ему чё.
сука! Свободники, к клиентам странно относятся, типа с ними, типа, знаешь, что кого вообще гуру. В той области он ходит в шортах и карго, знаешь, из кармана. Ух ты, ёб твою мать. Копать. Так, стой, стой, стой. Что ты делаешь?